стук, не бойся, отвори. Христос Иисус пришел к твоей двери. Открой, пусть Он войдет и от греха спасет. Дар вечной жизни Бог тебе дает. Пусть в небеса Спаситель предлагает, пойдет с тобою, если с Ним пойдешь. Все трудности пути Господь наш знает, лишь в Нем покой души приобретешь. Открой Ему сейчас своего сердца дверь и без сомнений Господу поверь. Открой Ему сейчас, зовет тебя